продолжаем делиться с нашими замечательными подписчиками самыми лучшими новогодними рецептами. Ух, жизнь как меняется. Понимаете, вот Новый год, а на прилавках есть вот такая молоденькая морковь. Ну или можно сказать, бэйби-морковь. Зато чеснок, посмотрите какой. Эх, вот этим бы всем. Да еще подмороженным салом. У меня курдючное. А у вас какое есть? Нарежьте вот такими полосками и подморозьте. Будет гораздо удобнее. Если вот этим вот всем, да еще с солью, да еще чуть-чуть черным перчиком начинить мясо и как следует запечь его, получится восхитительно. Мясо у меня сегодня говядина, и это особый отруб. Дело в том, что говядина, вот возьмем тушу быка, состоит из очень разного мяса. Одно мясо надо варить несколько часов, 3-4 часа. Есть такие части мяса, например, голяшки говяжьи, да, которые надо тушить 3-4 часа. Есть копыта, рубец, который хорошо бы варить 8 часов, 10 часов. Есть спинная часть филе, которую так долго готовить нельзя ни в коем случае. Сейчас, подождите, мы к этому вопросу еще вернемся. А пока что я беру кусочек чеснока, нарезаю его на тоненькие кусочки, вот так. И вместе с небольшим количеством соли при помощи обычной китайской палочки или, ладно, вот даже пальца проталкиваю как можно глубже. Дырочку подотнем кусочком жира. Где у нас еще здесь было одно отверстие? И то же самое. Сначала туда щепоть соли, немного черного перца и проталкиваем чеснок. А сюда давайте воткнем морковку. Понимаете, это потом будет очень симпатично выглядеть. Мы ведь запечем этот кусок мяса, и его целиком кому-то на тарелку-то не поставим, да? Это мясо будут резать аккуратными ломтиками. И вот здесь тебе симпатичный кусочек сала, вот здесь тебе чесночок, вот здесь морковка. И все это очень замечательно и вкусно пахнет. О. Как представлю себе, так и превращаюсь в собаку Павлова. Еще раз, есть части говяжьей туши, которые необходимо готовить до абсолютно серого цвета. До тех пор, пока буквально мясо не разварится. Но не вот эту часть, не филе, ни в коем случае. Точно так же можно поступить с другой стороны. Но вот здесь есть середина. Как в нее напихать это сало, морковку, чеснок? Смотрите внимательно. Протыкаем вот так, наискосок, сбоку. Можно проткнуть точно так же вот отсюда, сверху, с этого боку. И все. И повторяем самые простые действия. Сначала немного соли, чуточку перца, внутрь чесночок. То, что внутри куска мяса окажется чесночок, не знаю, там морковка, либо жир, и это все очень хорошо. Но важнее всего, чтобы внутри куска мяса оказалось как можно больше жира. Не случайно самая дорогая говядина – это та, которая считается мраморной. Понимаете, там мясо с прожилками жира. Вот мы сейчас из обычного куска говядины, который я купил еще дней 20 назад, и она у меня лежала в плюсовом холодильнике. Правда, я ее завакуумировал в особую полиамидную пленку. И теперь мы ее украшаем жиром
И она постепенно превращается в самую, что ни на есть, мраморную. Кусочек сала уже согрелся и начинает изгибаться. Мороженое входит ровно, как шампур. Ну вот и все. Не самый дешевый кусок говядины стал весить примерно на полкило больше. Ну, где-то еще можно разместить последнюю морковочку. Знаете, все вот эти праздничные рецепты, новогодние рецепты, они строятся по двум принципам. Первый принцип – взять какие-то очень дорогие продукты и удивить этими продуктами ваших гостей. Скорее всего, ваши гости будут не слишком рады. Но если вы берете продукты обыкновенные, доступные практически для всех, уж по крайней мере в дни праздника, и при этом вкладываете в эти продукты огромный труд, ваши гости это обязательно оценят. Понимаете, да? Теперь необходимо как следует посолить мясо снаружи. У нас и внутри уже порядком соли. Я думаю, как минимум 1 столовая ложка. Еще столько же снаружи. И теперь снаружи можно прилепить прямо к мясу каким-нибудь образом лавровые листики. Знаете, прежде чем начинать готовить это мясо, чтобы его не покорежило, мясо необходимо обвязать бечевкой. И вот под бечевку-то лавровый листик отлично и уляжется. Но у меня есть что-то получше. У меня есть вот такой рукав, который продают для приготовления колбас. И в этом рукаве мясо тоже можно жарить. Теперь скажите, пожалуйста, у вас есть гусятница, по форме напоминающая этот кусок мяса? Вот самое время, несмотря на то, что вы будете готовить говядину, использовать именно гусятницу. Если у вас нет гусятницы, у вас есть казан, не знаю, какая-то толстостенная кастрюля, это тоже подойдет. Только тогда кусок мяса надо будет разрезать на 2 части, чтобы кусок мяса напоминал форму гусятницы. У меня есть замечательная гусятница, в прошлом году покупал, показывал вам несколько рецептов этой гусятницы. И у нее крышка, видите, она даже с таким покрытием, ее можно использовать как сковородку. Дело в том, что прежде чем запекать мясо, а мы на самом деле будем именно что запекать мясо, очень медленно, очень осторожно, очень аккуратно, чтобы получить наилучший результат. Прежде чем запекать мясо, мы его сначала обжарим. Причем обжаривать начну я вот с этой жирной стороны. Я укладываю кусок мяса прямо жирной стороной вниз сковороды. И все. И ждем, когда начнет вытапливаться жир. Вот этот животный жир вытопится, смешается с растительным маслом, и потом на нем будет очень вкусно обжаривать вот эти мясные части куска. Понимаете меня? Да не, какая же это реклама? Это рассказ о том, как мы любим готовить и умеем снимать хорошую еду. Или толстый намек на то, как могла бы выглядеть ваша реклама, если бы вы разместили ее у нас. Да это была бы просто огонь, а не реклама. А пока наслаждайтесь и приятного вам аппетита. Обжаривание – первый этап тепловой обработки мяса. Можно было бы и обойтись без обжаривания. Если в духовке достаточно высокая температура, 230-240 градусов, мясо зарумянится даже под крышкой. Как бы нам ни казалось, что мясо только сварится, либо запарится. Если кусок мяса имеет комнатную температуру, а не прямо из холодильника, то получится намного лучше. После каждого этапа нагревания мяса ему обязательно надо дать остыть, чтобы тепло из наружных слоев
проникла во внутренние. Чем крупнее кусок мяса, тем больше этапов приготовления должно быть. На первом этапе температуру внутри куска мяса можно даже и не замерять. Это абсолютно не важно. Лучше уделить внимание равномерности обжаривания куска мяса снаружи, чтобы он получился румяным, поджаристым и очень аппетитным. Не надо торопиться и переворачивать мясо слишком часто. Звук шкварчания и аромат, исходящий от мяса, дадут вам достаточную информацию о том, когда надо мясо повернуть на другой бок. Мясной сок еще пригодится. Любители кулинарии часто говорят о запечатывании. Пытаются применить этот термин даже когда жарят шашлык. Ребят, когда готовим шашлык, там никакое запечатывание, в общем-то, пока запечатал, вот оно уже у тебя и готовое мясо. А когда кусок мяса вот такой огромный, вот здесь как раз-таки запечатывание и происходит по-настоящему. Необходимо прожарить мясо еще из торцов. Могу сказать вам, чем сейчас пахнет. Видите, огонь довольно сильный, и здесь в комнате всерьез пахнет шашлыком. Да и дым вот поднимается. Чистопородный шашлычный дым, честное слово. Пожалуй, что все, я выключаю газ и просто оставляю кусок мяса. Да пусть этот торец соберет еще тепло, которое накопила сковородка. Пусть все это перейдет сюда. И можно будет отправлять в духовку на 180 градусов. А вот до какой степени готовить мясо в духовке, до какой стадии готовности, мы сейчас с вами поговорим. Гусятница, в которой я буду запекать мясо, просто идеальной конструкции. У нее есть особая сеточка, такая решетка. Для чего она необходима? Она необходима для того, чтобы мясо не лежало на дне. Оно там пригорит. И вообще, для чего именно гусятница? Для чего именно вот эта эллипсоидная овальная форма? Ровно для того, чтобы каждый фрагмент мяса либо птицы находился на одинаковом расстоянии от стенок. Стенки гусятницы в духовке очень быстро нагреются до той же самой температуры, что имеет духовка. То есть стенки гусятницы будут иметь температуру 180-200 градусов. Не знаю, при какой температуре вы там собираетесь жарить. Если хотите оставить мясо более красным внутри, то я советую нагревать духовку до 210, может быть даже 220 градусов. А если вы собираетесь готовить мясо до того, чтобы оно было практически серым, то температуру можно поставить и 160 градусов. Я же выбираю золотую середину. Сначала я нагрею духовку на 180 градусов. Примерно каждые полчаса буду убавлять температуру в духовке на 10 градусов. И в итоге часа через 2-2,5 я точно узнаю это только при помощи щупа. Я буду измерять температуру внутри. Мясо нагреется до температуры 54, может быть 56 градусов максимум. И после этого мясо следует остудить. Но остудить его следует уже и сейчас, прежде чем поставить в духовку. Понимаете, наружные слои мяса, но может быть максимум полсантиметра, 1 сантиметр в глубину, уже нагрелись изрядно, что мясо покраснело даже. Теперь это тепло из мяса выделяется наружу, вот куда-то сюда, в эту вот гусятницу, и нагревает комнату, а часть тепла проходит вовнутрь. И чем больше тепла проникнет вовнутрь, тем равномернее пропечется мясо. Понимаете, чтобы отрезаете ломтик, а он весь пропечен равномерно. Не так, что внутри синий, снаружи черный, и где-то посередине там красный. Понимаете? Вот этот градиент в пропекании мяса, это, в общем-то, не очень хорошо. Невозможно сказать, сколько именно минут проведет в духовке мясо на том либо ином этапе.
Для этого у нас куски мяса должны быть абсолютно одинаковыми. И духовки, что у меня, что у вас, должны быть абсолютно одинаковые, одной и той же мощности. Более того, даже температура в комнате должна быть одна и та же. Но у вас все обязательно получится идеально, если вы купите простейший термометр на тросике с щупом. Да, когда-то таких устройств не было, и повара обходились без термометров. Но теперь они есть, и это позволяет приготовить мясо гораздо лучше. Поэтому надо приобрести и пользоваться, нечего стесняться. Либо коротать вечера при лучении, а ходить в лаптях. Самый лучший подарок – тот, который приносит радость и удовольствие. Особенно если речь идет о мужских удовольствиях. Самый лучший подарок – тот, который приносит пользу. Например, кому не хотелось бы наконец-то разобраться в приготовлении мяса? Самый лучший подарок – это то, что принесет хорошее настроение в погожий, солнечный день. Самый лучший подарок – тот, что способен научить чему-то полезному и вкусному. Ведь казан на кухне, как рояль в оркестре. Самый лучший подарок – это расширение кругозора. А вы думали, что плов – это блюдо с единственно верным рецептом? А не пора ли покорить все вершины великого блюда? Самый лучший подарок – тот, что может сделать человека счастливым. Ничто не укрепляет семью так, как вкусное и доброе застолье. Отличный подарок – это книга с новыми рецептами из хорошо знакомых продуктов, к тому же приглашающая в очень вкусное путешествие в мир Востока. Самый лучший подарок, когда все самые любимые и популярные рецепты собраны в одном месте, где текст превращается в видео, а картинки оживают. Полюбуйтесь, какой красавчик. Самый лучший, самый ценный подарок – это дружба между братскими народами. Теперь вы совершенно точно можете сказать, что с татарами вы уже давно пуд соли съели. Моя самая новая и самая любимая книга рассказывает о земле и раскрывает всю душу татар. Эти книги теперь можно купить любым удобным для вас способом. С автографом в моем личном интернет-магазине, либо с быстрой доставкой через Озон, либо с большими скидками и кэшбэком в мегамаркете. Ссылки в описании к ролику, а также в верхнем комментарии. Итак, на первом этапе я довел мясо до температуры 40 градусов внутри, после чего дал мясу полностью остыть. И спустя 6 часов поставил мясо на второй этап приготовления. Но добавил к мясу несколько веточек розмарина. И как только мясо дошло до 52 градусов, дал ему еще раз остыть прямо в этой посудине. И вот теперь, после того, как мясо полностью остыло, его можно подавать с замечательным овощным гарниром. Осталось только разрезать мясо и проверить, как оно у нас получилось. Сеточка больше не нужна. Здесь в латке набежал мясной сок и жир, из которого приготовили соус бешамель. Но до соуса дело еще дойдет. Давайте же поскорее разрежем мясо. Такое мясо правильно нарезать тоненькими ломтиками. Его можно подать к столу первым в качестве холодной мясной закуски. Впрочем, гарнир к нему может быть и горячий. Да и мясо само по себе тоже при желании можно подогреть. Хотя оно чудо как хорошо и в холодном виде. Так что перекладываем мясо на блюдо и будем нарезать его по мере необходимости. Ну а на каждую тарелочку ровно по 100 грамм мяса. Кстати говоря, ведь непременно захотите готовить на Новый год
Ну, этот вот, как его? Салат оливье. А мясо-то у вас есть. Я надеюсь, что вы не станете прибегать к колбасе. Вот оно, настоящее, натуральное. Все как надо. Ну и вот, угощение, достойное книги о вкусной и здоровой пище, готово. Немного соуса подлить вот здесь, по краю мяса, между мясом и овощами. И вот как. Отрезаешь себе вот этот восхитительный ломтик мяса, обмакиваешь его в соус и говоришь: приятного аппетита, счастливого Нового года, дорогие товарищи!